Вітаю. Це у нас Буданцев Роман Петрович, заступник міського голови в сфері житлово-комунальних питань. Роман Петрович, ви на цій посаді нова людина. Трошки про себе познайомиться, щоб мешканці міста могли знати, хто у нас сьогодні очолює цю сферу. Дякую, що ви прийшли. Ми завжди раді вас бачити. Я сам урожайниць Кировоградської області. ну Всім, це відомо, тому що много разговаривали про це. закончил школу, закончил университет, закончил академию и закончил институт. У меня три высших образования. Занимался бизнесом. У меня была зерновая компания, как я и познакомился ближе к Черкасскому, мы работали в Черкасской области. Был работником налоговой. В Черкасах я возглавлял отдел налоговой, областной налоговой города Черкас. Вот на эту посаду заступника в сфере житлово-коммунального комплекса вы сами сделали этот выбор, чем запропоновала вам міський голова? Всем известно, что міський голова сначала поставил меня радником, посмотреть, как я работаю. Так сложилось, что радником я был как раз в то время, когда у нас были снегопады. И сразу я попал на такую работу, что приходилось спать по двое суток здесь, в этом кабинете. С, с МЧС тоже вместе, тогда еще с заступником Минского Гончаровым Юрой. Мы разгребали наши улицы, я думаю, люди отметили это, потому что соседние области, всем известно, что по 3-4 дня машины даже из города выехать не могли, например, та же Кировоградская область, 4 дня человек не мог выехать вообще со двора. Миски Голова, наверное, это отметил. И по остальным вопросам, которые были мне заданы, я дал ответ, как я могу работать и сделал такой выбор. Выходит, что вы Пять месяцев были радником в этой сфере, потом уже три месяца, как призначено, уже больше, чем півроку, что за этот час уже удалось сделать? Сделано за эти полгода немало, я вам хочу сказать. Допустим, по улицам сделано Дахнов, Дахновская сечь улица, знаете, всем известная, да. Пушкина улица, Сурик, во первую очередь, сделано. Это в очередь от переезда до кладбища, вы знаете, где МАИС, это предприятие, да. Делается сейчас, в данный момент, Пастеровская, Чайковского, Наприенко и Роса-Люксембург. На следующей неделе будет делаться Амброса улица уже, бывшая Орженикица, Ярославская. Да? Начинаем прокладку трубы на следующей также неделе, всем известной этой лужи Котовского-Одесская, да? угу. что уже наконец избавимся мы от этого моря. Мы сделали ямочный ремонт, называется, к текущей, да? 30 тысяч квадрат, а в прошлом году ноль. Ничего не было сделано на этот же период времени. Потом капитального ремонта та же самая цифра. Мы сделали 15 тысяч да, на, данное, на данное время, а в прошлом но ну, ничего не было сделано. Так что результаты эти вид видны. В нашем городе впервые устанавливают подсветку переходов, что дает возможность водителям увидеть пешехода и пешеходам не попасть под автомобиль чтобы для статистики минимум в пять раз этот, это освещение увеличивает снижение травматизма на дорогах. Ну, если торкнуться безпосередньо от этого освещения улицы, таке ноу-хау у нас в городе раньше такого не было, где вы берете такие идеи? Вы знаете, что мы принимаем опыт Европы, к нам приезжают европейские друзья, друзья из других городов, где каждую неделю нам делают презентации в различных сферах. Мы выбираем наилучшие и внедряем. Кстати, вот эта вот подсветка пешеходов в нашем городе это пропозиция нашего мэра. Благодаря нему мы сейчас можем переходить ночью без по дорогу. Ну, те, що ми бачимо зараз на вулицях, ось бульвар Шевченка оновлюється, тротуарна плит, нові лавочки, ну, це те, що вийдемо в центрі міста, нові тролейбуси ми бачили. Так. Що відносно євродворів? Це одна там була із програм Анатолія Бондаренко. Що зараз відбувається в цій, в цій сфері? Ну, хочу сказати, що це не просто слова. Це, правда, Ми працюємо в цьому напрямку. виділено було 10 мільйонів на цю програму. выбраны дворы уже, и в данный момент уже 6 дворов уже делают плитку. Будет около 50 дворов сделано, одновременно будет работать около 10 бригад, чтобы это было не долгосрочная какая-то программа, мы быстро могли внедрить, и люди могли увидеть результаты этой, что такое вообще евро дворы. Что по троллейбусам, что вы задали вопрос, хотел бы сказать, что в этом году, вы знаете, благодаря опять-таки нашему мэру и нашей команде было придбано 15 троллейбусов. Если можно сказать, придбано, они были подарены благодаря переговорам с Фирташем, с руководством Азота. Потом, для сравнения, могу тоже сказать, что в том году было куплено 8 на 60 миллионов а об этом подарено на 15. Плюс был вопрос регулирован по водоканалу о задолженности нам перед азотом. Больше 25 миллионов тоже этот вопрос закрыт. И как бы сотрудничество нас и предприятия Азот развивается, и мы надеемся, что это будет продолжаться в таком же русле. И Про это не пустые слова, что Азот это город, а город это азот, потому что... Большое количество людей там работает, и они зависят от нас, и мы зависим от них. Я таких В, в одном из своих интервью вы говорили про те, что там за несколько месяцев Черкассы будут не впизнать. Какие планы? Планы у нас грандиозные. У нас на этот год выделено 127 миллионов на дороги, выделено на дворы, выделено на тротуары. Хотелось бы, конечно, чтобы мы сделали это в ближайшие 2-3 месяца, но, к сожалению, многие работы требуют по полгода, а то и год. Да? Но хочу сказать со своей стороны, что эти деньги все будут освоены. Не так как в прошлой каденции 72 миллиона было освоенных денег на дороге, когда вы сами знаете, какая у нас ситуация по дорогам. Одна из приоритетов, конечно, это дороги. Проехать невозможно полностью за... галость у нас полностью заброшена. Убили предприятие Челуаш, которое занималось этим целенаправленно, которое занималось именно дорогами. И теперь мы возрождаем это предприятие. Но основное, конечно, это дороги. Дороги, тротуары, освещение нашего города. Вы задали мне вопрос, когда вы увидите результаты. Я хотел бы со своей стороны не пообещать вам опять в кабинете, а уже когда мы делать, будем делать какие-то шаги и что-то выполнять из своих обязательств, которые мы дали всем жителям города Черкаса. Встречаться и показывать вам наглядно, что мы сделали за вот этот период, за вот этот период, и будете освещать, хорошо мы делаем. Доброе, дякую, Кади. В принципе, на нас ждет серия передач про жизнедеятельность в сфере житлово-коммунального комплекса Черкасской миской рады.